хотелось все-таки умереть счастью, если так уже получилось. И этот полет должен был быть таким же, но он сложнее, чем мы ожидали. Когда уже такое произошло, там каждая секунда дорога. Нехорошие люди меня побачили в бинокле, они приехали на то место, да я выбег из леса и начали от этой. Все еще станции тебя туда вытащат, вручат автомат, иди за ЛНР, воюй. Есть такая фраза, что летчиков бывших не бывает. Завоевывать мы ничего не будем, но свое отстоим. 20 лютого 2014 року Російською Федерацією розпочато інтервенцію до Автономної Республіки України Крим з подальшою окупацією півострова 6 квітня 2014 року. Озброєні групи проросійських бойовиків почали захоплювати адмінбудівлі та відділи міліції у містах Донбасу. 13 квітня 2014 року українська влада у відповідь заявила про проведення антитерористичної операції із залученням Збройних сил. Но каждый полет, он просто даже если нормальный, пока не сел, страшно. Так и все полеты страшно. Ты же знаешь, куда ты летишь. И знаешь, что с тобой может произойти. Ты же глубоко уходишь в тыл врага. В этот день было все замечательно. Ветер был спокойный, потому что десантирование выполнялось с большой высоты, с 6 тысяч метров. Следовали курсом для выброски мы с севера на юг, недалеко от границы, порядка километр, километр пол, полтора. Все шло по плану, как всегда, везли груз, везли сухпайки и сверху вода минеральная была. малый мейк на данный момент был стандартный экипаж 6 человек плюс один механик был и сопровождающий грузы представитель э, десантных войск с таким чувством летишь что ну пока у них такого выражения нету, там эти буки там еще такого где-то что-то появилось или как-то придумали достали Потому что все прекрасно понимали, что может быть. Притом до этого сбили один самолет, второй транспортный, там 30-й, там вот ровно месяц, то, что, тоже 14 числа. Ил сбили. Высота 6300, все. Штурман выходит на бо... вышел на боевой курс. Стравили давление, сбросили. Вот, и уже готовились открывать рампу. Она даже, она даже уже и пошла немножко. Только начался люк открываться грузовой. В этот момент произошел удар. Так я развертаюсь, дивлюсь. У нас был один иллюминатор по левому борту, а оказалось, что два иллюминатора. Я же не мог так понять, что это такое. И смотрю, что грузовую кабину и все начинает затягивать дымом. Получилось отверстие, или мы родились, где мы сидели с механиком. Опознать тепловую ракету с тепловой головкой самонаведения обнаружить практически невозможно. Все предположения сходятся к тому, что это была ракета воздух-воздух. Воздух. Мне кажется, что это все-таки было с российской стороны. Истребитель мог взлететь, не выходя из Території Росії пустити ракет. Ракета Повітря-повітря. Керована авіаційна ракета, якими озброюються винищувачі. Призначена для ураження літаків. Зразу почав літак ревіти, гудіти, куди вправо, плочи вліво. І поступила команда від командира, екіпажа покинути літак. Буквально не хватило немножко сбросить груз. Если бы его сбросили, самолет был бы полегче и управлять может было бы лучше. Так тяжелая машина с такими повреждениями тяжело было летчикам, было видно. У командира нет возможности самолет перевести в горизонтальный полет, и его нужно было удерживать от разворотов когда ему это не удалось, он понял, подал команду приготовиться к прыжку. Самолет был неуправляем, потому и было принято решение командирам дать команду покинуть самолет. Он это понимал. Помечник командира экипажа открыл нижний аварийный люк. Глаза у всех большие. Ну а что делать? Команда пошла, надо покидать. Или ты выпрыгнешь, у тебя будет шанс, или ты... Первый был механик, второй был десантник, которого взяли в плен. После того, как самолет начал терять высоту, десантировался первым, я клятву даю один раз. И если я присягнул, занимаюсь более-менее тем, после чего мне совесть позволит дальше жить. Если бы я сейчас на данный момент развернулся и ушел, во-первых, как бы смотрел на меня, мой сын, во-вторых, как мы их хотели бы друзья. третий был механик, четвертый был борттехник. Ты да вообще никогда не думал, что придется воспользоваться этим люком. Нырнул туда и все, там я не думал особо. порт я был пятый. Ну и крайний, кто успел выпрыгнуть, это был штурман. Открыл парашют, я развернулся в сторону самолета. Да все, бачу веб что Там человека четыре две зоны. Раз, два, три, четыре. Ну, первая механика и вот сопровождающий с грузом, они очень далеко от нас были. А вот уже мы вчетвером, мы практически так, ну, нас раскидало, может, ну, километр, полтора друг от друга. командиру и его помощнику необходимо было удерживать самолет для того, чтобы остальные члены экипажа могли покинуть самолет. В случае, если бы они бросили штурвал, и сорвался в штуку. Выпрыгнул, пролетел я, не знаю, километров два-три, посчитал до 50. Дернул чеку, открыл парашют. Читал, Отче наш, разів 30 в польоті. Я вспоминав Ан 30-й, борт. Радіс, по-моєму, втопився в озері якомусь. І Якраз, де я падав, бачу озеро, комбайн, жнива, які йшли, тоді, якраз вбирав уборка і проводається. Ну так, вітер здув мене, довго летів, звісно. Приземлився я в ліс, також бортовий технік приземлився там рядом з лісом, скажімо так. Приземлился в поле, где-то по центру поля, снял себя быстро это все. И в посадку перебежал. Мне пришлось покидать в положении стоя. Покинуть вообще в, в идеальном полете из положения стоя вниз головой, этого сделать невозможно. Из этого можно сделать вывод, что самолет уже был э, с углом пикирования с определенным. Естественно, было свободное падение после этого от открытия купола. Дальше ожидание посадки. После приземления отстегнул подвесную систему. И поскольку были слышны выстрелы, пришлось укрываться в посадке. Услышал голоса где-то в метрах около 100 от меня увидел группу вооруженных людей на, на автомобилях и на мотоцикле. Поскольку определить, кто это такие были, невозможно было, поэтому затаился в посадке. все скинул парашюта, скинул шлема. Бачив приблизно, я бачив там хутор таких стоял. Я знаю, хотів там 20 было, может меньше. Зброю я там закупал под деревом, Роздівся. Тільки залишився в штанах зелених порваних, бо підвісна порвала тут. І футболка сидя гражданська в мене була. Спочатку боявся за розтяжки, потім все воно перегоріло. Думаю, що буде, то буде. Майбут 40, може, час. Ну, Я повз по цій посадці і виходив в кінці города. Город кінчається, село починається. І бачу, сидять там люди. І вони мені сказали, що вони бачили, що ми приземлялися, парашутісти. Я сориентировался, где север, где где юг, и перемещался приблизительно в направлении наших войск. Это у меня такие планы были. Но я уже потом начал осознавать, что у меня были планы фантастические. Очень много блокпостов, пунктов ополчения, так называемого. Это очень большое удаление, до 100 километров. Идет. Это тыл ЛНР. Связавшись с ребятами с экипажа, мы договаривались что, о месте встречи, нужно было собраться в группу, но ситуация не позволяла этого сделать. Штурману звонил, рассказал, где мы, что мы, с картой летает, лучше знает. Штурман сказал, ждать его, я его и ждал, но ближе оказался механик. Радист, с радистом было чуть посложнее, он там где-то где запутался, побежал куда-то. Ну, страх вообще-то был, когда я шел по полю, не было ни воды, ничего, и я не мог найти воду, и очень хотелось пить, потому что я и бегал, и, и перемещался по-пластунски, по полям, местами, там, где была открытая местность, где меня могли засечь. У меня была связь, но от этого толку было немного. Я так все понимал, это спасение утопающего было. Дело рук тоже утопающего. От на мене почали там спецслужби виходити. Що дай свої координати, Що ти бачиш? Ну що я бачу? В лісі я сижу. откуда я знаю, які Мені Говорять: ну вибіжи там з ліса, подивись, хоча б, що ти бачиш, село, якісь столби там, чи що? ну, щоб хоча б що то сказати, де я нахожусь. Ну, я вибіг з ліса, там пробіг. Чуть-чуть за збитий літак або за полоненого українського льотчика сепаратистам платили більш ніж 50 тисяч доларів. 100% даю, що тоді. Нехороші люди мене побачили в біноклі. Вони приїхали на те місце, де я вибіг з лісу і почали гатити. Не знаю що. Приїхало два БТР, УАЗик і санітарна машина. Я і бортовий технік, ми знаходились в одному лісі. Стріляли чисто от так, по, по Зеленки, тому що ліс дуже густий. Роділилися таким методом, що подивись на сонце, подивився на сонце, тебе звідки стріляють. Я говорю, в мене справа стріляють. Бортовий технік каже, в мене зліва. Знаєш, ми зрозуміли, що, що ми в одному лісі, скажімо так, ну, рядом. Почали дзвонити на штурмана, Штурман каже, в мене там спереді, зліва, кілометрів за три. Понятно. Знаєш, штурман далеко. До Радіста дзвонимо. Радіст каже, я навіть не чую, що стріляють. Зрозуміло. Ну, а більше я... Ні на кого не міг вийти, тому що ну, командир, зрозуміло, що загинув з помічником. Вийшов я на город, беру в рот, кусаю, типу, я йду просто, знаєте, типу, гражданський йду, отут, а тут ці сидять люди. І мені кажуть, типу, ти воєнний, типа самоліт, а я ну, хав, да? ну якісь люди такі попали, вони самі віруючі. Садять мене в машину. Бігом срочно, каже, і їдемо в Луганськ, каже, бо тебе будуть зараз шукати. Коли везли в машині, почали мене роздівати. Футболку зняли шукали наколки. каже, Бив би ти з правого сектора, ми б тебе віддали б людям на розтерзання. Ну, якісь наколки, щоб були любі. Каже, це правий сектор. Положили мене на задньому сидіті, каже, не вставай. До жінки, жінка плаче. Я теж просився, в мене було 5 місяців дитинці родилася, дуже переживав, думав, що вб'ю там. Просився капісний. Вони поговорили з дружиною і сказали, що ми віддамо вам його живого. Вони питали, з якої я приявка в 600, якщо тобі Бог дав вижити, значить ти будеш жити. А в них перед цим син погиб. Я думав, що вони заберуть життя за життя, знаєте, Я вони ні, так молодці, віднеслися ну, нормально. Стали коло магазину, пішов в магазин, цей мужик Міша купив бутилку води, мені пачку морожена. Бачу, їде мотоцикліст. Мотоцикліст вже в колясці везуть винт і втулку передню, вже починають корочити самоліт, металолом тягнуть. Спитали мене, скільки людей, скільки того, я сказав їм. Типа, мы будем спасать их всех по возможности. Таким методом он там постріляли по нас, там, не знаю, числа, два так, отела. Вот после того, как они уехали, он вот уже созвонился с механиком нормально, потому что когда стреляли, там звонить было невозможно. И я ему сказал, давай по солнцу, потому что по-другому я примерно ориентировался, где он. Он говорит, в лесу, а я же не вижу, ж посадка, посадка, ну и там вроде посадка. Ну то оказался лес, конечно, слава богу. Направил его по солнцу на себя, сам тоже примерно так. Ну вышли в лесу в пяти метрах друг от друга. Ну и все, сели, обнялись, хоть не один уже радует. Покурили, обсудили. Ну а дальше, дальше что, уже вышел на нас координатор наш, ну, и уже нами практически и управлял. Тут он звонил и говорил, что делать, как делать. Ну, как в основном, говорит, сидите там и никуда не идите, потому что смысла нету, везде ищут. Зашла великая колона и людина, которая за нами выехала, она не рискнула. Незважаючи на численні докази присутності російських військ на території України, офіційно Росія не визнає факту свого вторгнення в Україну. Відтак з українського боку війна розглядається як не оголошена. Мами, папи, смотрите, ваші діти здійсни. Вони, вони живі, вони здорові. Якщо у нас вийде, ми виведемо їх сюди живими і здоровими. Пойміть нас, нам не нужна лишня кров. Но вы там, вы там в России, постарайтесь, чтобы другие такие дети не приехали на эту землю. Ну, им даешь координаты, то, то координаты неправильные, то в конце не говорят, вообще там за вами никто не прилетит, потому что там большая концентрация сил и средств и ПВО и что, ну что угодно. Туди просто за нами так, так просто не могли приліті вертольот і там техніка під'їхати. Практично більше суток ми знаходились без води і без їди. Пачка цигарок, яка була при мене, нам заміняла і кровать, і воду і їжу. Ну, так как-то я и не хотел пить, столько адреналина было, и не есть, и не пить. Курили себе вот механиком-то и все. Ну, правда, я ему уже ночью говорю, если нас опять неприятнее заберут, там где-то такая яма я видел в земле, там, глубоко там, говорю, может, там кто родничок есть. Я говорю, пойдем в село ночью искать воду, потому что без воды мы долго с собой не протянем. А я воду нашел на мусорке, ну, как мусорка, свалка какая-то непонятная там. Парился. Нашел одну бутылку случайно, с водой, чуть-чуть там было воды, а потом э, у местных двух мужиков. Я их встретил, не буду говорить при каких обстоятельствах, они мне без всяких разговоров дали бутылку воды, даже со мной не спорили. То есть, если бы не хотели ее ну, дать, то я бы ее забрал любыми способами. Я тогда был готов и, и убить человека за воду, потому что очень хотелось пить. Да, я попросил у них воду, они мне сразу дали воду. И на воде на бутылке был наклеен ценник. Я сразу начал доставать деньги. Они нет, мне ничего не надо. Они понимали, откуда я. Это ж вы услышали. Ну, они меня не сдали. Если бы они меня сдали, просто я бы ну, далеко не ушел. Поїхали ми в Луганськ, закрили в ним не в кімнаті. А сам цей мужик, що мене спасав, поїхав на місце падіння літака і дзвонить до мене. Тіпо, от знайшли ми цепочку золоту. Це цепочка командира екіпажу майора Майборана Діми. У нього була цепочка на шиї з хрестиком і браслетик на руці. Я йому кажу, по телефону, а там должны бути ще бруслетик на руці. Він каже, тут вже руки, ног нету, просто тілця, залиша маленькі, і все. Потім щось він проходить минуту, дві, знову дзвонить, каже: от я ще знайшов одне тіло, шльома знімає, ну, цей наш. Кожний шльом ближче каже, світлі волоси. Як допоможний помічник командира пажу шкарбун Діма, і все, два чоловіка. Він каже, більше тут нічого не нашли, і розкидані сухпайки. Один двигатель, у там завалом. Ну что, вон похоронили, вон крест стоит. Двоих, два опорелых трупа вынули, вытащили, похоронили. Одного я видел лично, вот здесь лежал, вот на этом месте. Рук, ног нет, голова сплавленная, волосенки каштановые торчали, ну и внутренности. Ну, Живых здесь не было. уже вечером уже так более как бы не видно темно расслабились и я уже координатор более уже подробно рассказал лес с какого угла какая посадка что находится на поле О, вот, там такой оазис рост небольшой где село в какой стороне все и он, и он нашел точно нашел где мы и на следующий день машина приехала точно куда туда куда я сказал. Когда приехала машина, то нам сказали, что я вас заберу только без оружия и без документов. Ну, с пришлось разом с формой закопаты там. Затем созвонился с ребятами с экипажа, это был э, борт техники, борт механик. И они мне сообщили о том, что их сейчас будут эвакуировать с места. И дали мне телефон, куда мне нужно было выйти на человека, который будет заниматься также и моим спасением. Ну, я, я вообще для себя поставил даже цель, если меня будут стрелять, я буду стрелять в ответ, и чтобы хотя бы узнали родные близкие, что я давал отпор, а не просто. -то поднял руки и меня отстреляли. Ну, как бы хотелось все-таки умереть с счастью, если так уже получилось. А когда я, по мне никто не начал стрелять, я понял, что надо уже играть в прятки с ними, что оружие там вопросы не решит мое. Любой выстрел, любой лишний шум, он уже демоскировал мою позицию. Через некоторое время этот человек позвонил, дал указания, куда следовать. Подойдя к дороге, определил одно отдельно стоящее дерево, которое оказалось моим спасительным ориентиром. Сообщил об этом э, человеку, который занимался спасением. Я услышал установленный сигнал, о котором мы договаривались заранее. Вот, и включил телефон, сообщил, что слышу сигнал. Он говорит, это твое спасение. Ну, потом что? Привезли нас там, на дачу. Меня с бортовым техником потом привезли штурмана, потом привезли радиста. С экипажем, ну, те, кто выжил, точнее, не со всеми, с тремя, Я ще троє. Ми зустрілися через сутки. Вже в безпечному місці, вже ми там могли перекусити і поїсти. Потім сидів я в Луганській, він каже, їжджай домой. А що ж їжджатих документів? Немав, все ж поховано, все. Нема з чим їхати. Дзвони до мами, пускай привозить документи. Дзвоню Вінниці до мами. Мамі 67 років. Плаче, переживає, що ж. Їхати. Потім приїхала мама, вони мамі мораль прочитали десь за два години, що Америка хотіла качати сланцевий газ там, а в території там радіуса не повинно бути живого нікого, їм треба все тут розрушити. Типа таке, ну, треба було б. І так виходить війна, що Росія воює з Америкою. Не, не Україна з Росію, а проти Америки таке. Огрожали, що ми вас можемо розстріляти тут, просто розстріляти. Ну, мама плаче, що каже, ну так і буде, кажеш, що розстріляєте. розстріляєте що вже? Але слава Богу, ні, взяли біліт вони. Спочатку за свої гроші купили, я потім їм мама привезла, віддав гроші і все. По цій місці сказали, що вже шукав мене дуже Царьов. Хтось сказав, що я десь є в Луганську, спасли мене ж люди. Поняли, що інформація пішла, від села десь там. І дивився щось говорити, царю за мною. Ну, я вовремя якраз поїхав четвер, мене відправили в 5 часов. Поїшов 21 час. Остановки були по 20-50 по хвилин. І на кожній установці ходять, ці, я знаю, полченці, чи хто з Георгівськими ленточками такими. Рукава обрізані, маджахеди з цими автоматами. І ходять повозали. Як вони не зайшли? Цей поїзд не знайшли, не спитали. Ну, Ці дали мені адрес і телефон. Люди сказали, що якщо що, ти прийшов, ми твої родичі приїжджали нас забрати, щоб від війни спасти. Ми не захотіли, залишилися тут. Ну, Доехал я до Полтавы, он уже вздохнул, их спать. Как-то удалось тому же человеку, который нас и вытаскивал, удалось э, перехитрить их, э, потому что они ожидали, что э, пойдем мы не в том направлении. А он поступил немножко нелогично, может быть, и это сыграло свою роль. поезде тоже было стрёмно ехать. У них же там была такая фишка, что они с поездов молодых забирали и к себе на службу. Типа, вы уезжаете с Луганска, защищайте свое. Это тоже как-то сядешь в поезд, но с следующей станции тебя туда вытащат, вручат автомат, иди за ЛНР, да воюй. Тоже не весело. Не ругай. И, ладно, что ты на меня смотришь? Мальчик, не ругай. Я не могу сделать так, что ты поедешь в окопы. В окопы и причем под минометным обстрелом. Ничего. Ну, что Очкарики и коллеги, откровенно. Хорошо. А война не в том году. Война сейчас идет. Вот. Да, понимаешь. Ты почему дом все Пока флаги украинские не увидели, было все время страшно. Там уже, да, чуть расслабились. Чувство страха, оно у каждого человека есть, но э, понимал, что нужно что-то делать, чтобы выжить. Поэтому это как-то вселяло какую-то надежду, и, собственно говоря, как-то удалось мне побороть тот страх, который был. Хочу сказать велики спасибо людям, которые помогали нам. Они знают, они увидят передачу, Я вам вдячний. Також моя родина вдячна. Бойовиками було збито один іл-76, два Су-24 М, один Ан 30 Б, один Ан-26. два Міг-29, шість Су-25, 5 Мі 8, шість Мі 24. 92 особи загинуло, 2 особи зникли без вісти, 15 осіб були поранені, 27 льотчиків повернулися з неконтрольованої території.